переходим к рассмотрению ходатайства. Слово для доклада предоставляется судье Шашналею Джамилю Асылбековичу. Благодарю. Уважаемые судьи, уважаемые участники судебного процесса. В Конституционный суд Кыргызской Республики 30 марта 2022 года поступило ходатайство Айтпаевой Омуркулулу о проверке соответствия абзаца 1 статьи 566 Кодекса Кыргызской Республики о правонарушениях, части 5 статьи 23, статье 55, частям 1, 2 статьи 56, части 4 статьи 58, частям 1, 2 статьи 61 Конституции Кыргызской Республики. Как следует из ходатайства заявителей, 24 марта 2022 года судья Первомайского районного суда города Бишкек признал адвоката Тактакунова виновным в совершении мелкого хулиганства по статье 126 Кодекса Кыргызской Республики о правонарушениях и постановил арестовать его на 5 суток. В этой связи Тохтахунов и его защитник обратились с апелляционной жалобой в Бишкекский городской суд. 25 марта 2022 года сотрудники правоохранительных органов задержали Тохтахунова на основании постановления Первомайского районного суда города Бишкек. Заявители считают, что согласно статье 1 Кодекса о правонарушениях, законодательство о правонарушениях основывается на нормах Конституции и устанавливает ответственность правонарушителя не иначе, как на основании и в порядке, определенных положениями вышеуказанного кодекса. Субъекты обращения указывают, что главой 56 Кодекса о правонарушениях предусмотрен порядок рассмотрения дел о правонарушениях. Так, в соответствии с частью 3 статьи 535 указанного кодекса, дело о правонарушении, в совершении которого может быть наложено взыскание в виде ареста, судом рассматривается в день получения протокола о правонарушении и других материалов в течение и не позднее 48 часов с момента задержания лица, о чем выносится соответствующее постановление в порядке, предусмотренном частью 1 статьи 539 Кодекса. Согласно части 6 статьи 539 Кодекса о правонарушениях, постановление по делу о правонарушении вступает в законную силу по истечении срока на обжалование, если оно не было обжаловано. Заявители указывают, что законодатель в статье 547 того же кодекса установил момент вступления судебного акта в законную силу по истечении срока на обжалование и предусмотрел порядок и срок его обжалования, согласно которому постановление суда, принятое по подведомственному суду правонарушениях, перечисленных в статье 454 Кодекса, может быть обжаловано в апелляционном порядке в вышестоящие суды в течение 10 дней со дня вручения копии постановления. Право на их обжалование имеется у лица, привлеченного к взысканию, независимо от того, воспользуется он этим правом или нет. Следовательно, по мнению субъектов обращения, момент вступления в законную силу постановления законодателем определен в течение 10 дней со дня вручения ему копии. Однако, вопреки этому, законодатель установил в оспариваемой норме, что постановление суда об аресте приводится в исполнение немедленно после его вынесения. Как полагают заявители, оспариваемая норма не только входит в противоречие с вышеперечисленными нормами Кодекса о правонарушениях, но и перечеркивает гарантированные Конституцией право на обжалование и право на повторное рассмотрение дела вышестоящим судом. Конституционное установление, обеспечивающее право на судебную защиту,
состоит в предоставлении возможности всякому заинтересованному лицу обратиться в суд в целях защиты нарушенного права и законных интересов, а также возможности обжалования вынесенного судебного акта в вышестоящий суд. При этом Конституцией установлен запрет на ограничение прав и свобод человека, предусмотрены их гарантии в соответствии с общепризнанными принципами, нормами международного права, а также вступившими в силу в установленном законом порядке международными договорами, участницей которых является Кыргызская Республика. Авторы обращения ссылаются на правовую позицию Конституционной палаты Верховного суда Кыргызской Республики, изложенную в ее решении от 21 октября 2020 года, согласно которой установление наличия судебной ошибки возможно исключительно посредством пересмотра и оценки судебного акта вышестоящим судебным органом. Именно данное обстоятельство является первопричиной функционирования институтов повторного рассмотрения дела вышестоящим судом в апелляции и пересмотра судебных актов в порядке кассации. Таким образом, законодатель, установив в статье 566 Кодекса о правонарушениях норму о том, что постановление суда об аресте приводится в исполнение немедленно после вынесения, лишил граждан конституционной гарантии права на повторное рассмотрение дела вышестоящим судом. Субъекты обращения отмечают, что правоприменительная практика не видит каких-то различий между такими понятиями, как вступление судебного акта в законную силу и как исполнение судебного акта немедленно. Поэтому законодатель отдельной статьей предписал немедленное исполнение судебного акта, который по положению того же кодекса не вступил в законную силу, что противоречит основополагающим принципам, таким как законность, равенство перед судом, перед законом, презумпция невиновности и справедливость. При этом Айтпаева и Омуркул-Уулу ссылаются на нормы международного права, в частности, на Всеобщую декларацию прав человека, Международный пакт о гражданских и политических правах, устанавливающих обязанность государств, участниками данных международных договоров, призванных обеспечить гарантии права каждого на эффективное восстановление в правах компетентными национальными судами. С учетом изложенного, заявители просят признать оспариваемую норму противоречащей Конституции Кыргызской Республики. Определением коллегии судей Конституционного суда Кыргызской Республики от 28 апреля 2022 года ходатайство Айтпаевой Айсулу Жолдошбековны и Омуркул-Уулу Улана о проверке конституционности абзаца 1 статьи 566 Кодекса Кыргызской Республики о правонарушениях принято к производству. В ходе проведения подготовки дела к судебному заседанию стороной-ответчиком признаны Жогорку Кеңеш Кыргызской Республики, в качестве третьих лиц привлечены Верховный суд Кыргызской Республики, Министерство юстиции Кыргызской Республики, Центр судебного представительства при Министерстве юстиции Кыргызской Республики. В соответствии со статьей 32 Конституционного закона Кыргызской Республики о Конституционном суде Кыргызской Республики по данному делу проведены все необходимые подготовительные действия, и настоящее дело готово к рассмотрению. Благодарю за внимание. Уважаемые судьи, есть вопросы к докладчику? Нет.